Надо с народом собираться, народ надо спрашивать. А а Иди, сюда, народ. Иди сюда, народ. Иди, дружочек, ты народ. Я я я народ. Да. Есть где народ Есть, есть. ко а нам... Это архивные кадры сборов жителей Лисок по поводу мафов, которые установили осенью 2014 года, у входа в парк юбилейный. Тогда еще людям было непонятно, откуда взялись эти строения. Но мэр Алексей Бакай четко дал понять, что мнение жителей микрорайона ему неинтересно. Я Это не ваше хлопское Я привожу дело. Я я не, не, обижайте А вы не Барин. барин нашел так я вам отвечаю. Хлопский. Кому куда увольнять? Да, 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 не надо. Увольняй. До свидания. До свидания. Да. Как рассказал нам частный предприниматель, который установил мафы, он стал заложником интриг подчиненных мэра Бердянска. Бизнесмен заверяет, что документы на установку временных сооружений ему выдали в горисполкоме. По словам мужчины, они были с подписью зама городского головы Сергея Матвеева. Так, мы, Я мы определились? Позже Сергей Матвеев от подписи на этом документе отказался. К слову, такая практика уже стала визитной карточкой этого чиновника. Тогда же на Лисках начались народные волнения. Один из членов микрорайона уже давно положил как бы глаз. И о чем мне впрямую сказал в беседе, когда я начал установку этого мафа, что я тут хотел, мол, поставить. Я говорю, ну ты хотел, а я поставил. И пошло потом народное волнение, сборы с мэром, хотя перед этим у меня имеются грамоты похвальные там и от комитета, и от горосполкома, конкретно от Бакая Алексея Анатольевича, что я участвовал в амбулатории, Тут был проект облагораживания вот этой территории. Я уже, когда начались конфликты, даже вышел с предложением сделать аллею славу. Осенью 2014 года власти несколько раз встречались с жителями Лисок. И даже обещали переместить торговые точки из парка юбилейной в другое место. Но, видимо, законным способом убрать их не получилось. Ну, меня не послушались, начались эти. Я вступил в суды с городской властью. Значит, на данный момент два иска есть. Один рассматривается уже в апелляционном суде. И 21 числа была апелляция. Перенесли суд на 29 октября. Ну, наверное, нервы у кого-то не выдержали. И 28-го, ровно через неделю, мне подпалили этот МАФ. Правоохранители начали расследование. А после этого, считает предприниматель, коммунальные службы уничтожили остатки МАФов и следы преступления. И коммунальные службы вот буквально вчера утром во главе, опять же, с Мартыновым, Сергеем Богдановичем, председателем комитета микрорайона. Вот он тут руководил лично, если свидетели, и фотографии, как они коммунальщики вывозят, произошли э, действия, которые вызовут еще одно уголовное дело по краже моего имущества. Я вижу это, что заметали следы. У меня есть справка от пожарников, что мое имущество пошкоджено, а не знищено. А теперь его знищили уже именно коммунальщики.